Добрый день, дорогие друзья, Чайник здесь, и сегодня я хотел бы вам затизерить, так сказать, будущий мой кастом. Это один из самых бюджетных возможных кастомов на данный момент, которые будут удовлетворять э, относительным требованиям качества, так сказать, и плюшкам, которые кастомная клавиатура должна, которыми кастомная клавиатура должна обладать. Итак, это, кто не догадался, BM65. Это та самая клавиатура, тот самый кит, который я рекомендовал некоторым людям на стримах. Итак, у меня тут вот целая, да, получается, это кит, целый набор вещей. Вот. В чем его прелесть, в чем его прикол? Вот, первое, это, естественно, плата, то есть PCB, hot swap, layout, соответственно, 65%. Вот. Kail hot swap сокеты, underglow подсветка SMD светодиодов под каждым свечом. Да, северная ориентация, но ничего страшного, это не так сильно критично, я бы сказал. Вот. И вот еще в чем прикол. Это, как сказать, сэндвич маунт тип крепления. То есть у нас тут есть такие штучки. Так, ладно, с этим мы сейчас разберемся. Сейчас мы с этим разберемся. Уже немножечко покоцана упаковка внутри. Вот. О чем я, собственно, говорю, да? Тут вот эта история, она отщелкивается, то есть uppercase, он отщелкивается. Сейчас мы щелкнем его, так сказать. Щелкнем. Я тебе точно говорю, отщелкнем. Должны отщелкнуть. Не отщелкнем, shame on us, как говорится. Блин, как же так выходит-то? Что-то туго-то. Что так туго-то? О, нормально. Во. Вот. Такая вот история. То есть вот он у нас подобное крепление. Вот. И сверху вот эта история вот так вот как бы защелкивается. По идее, обычно сюда еще хорошенько заходят гаскеты. Так, ну это ножки для самой клавиатуры, это я понял. А вот эти штуки, это случайно не гаскеты? Давайте же посмотрим. Я могу ошибаться, просто у меня была идея, каким образом... Не, вряд ли это гаскеты, это скорее всего тоже на ножке. Вот на эти ножки насадки, скорее всего. То есть, чтобы... Да, это они. Чтобы вот так вот сделать. Ну и вы поняли, да? Не скользит, так сказать. Вот, такие дела. Какова была моя идея? PCB тут крепится, как вы видите, на винты. Изначально базово. Вот они, винты. Так, сейчас, секундочку. Во. Да даже не на винты получается. Нет, тут нечего на винты крепить. К сожалению или к счастью. Ну, короче, оно вот так вот фиксируется, чтобы, по крайней мере, не болталось. И вот эта вот история как раз-таки с
плейтом. Вот, я хочу попытаться посадить плейт. Вот тут вот сделать маленькие гаскеты, то есть проклеить их по периметру, чтобы плейт непосредственно об эту пластиковую часть, вот видите, не бился. И вот об эта пластиковая часть как бы тоже гасила вибрации. Вот, будет таким образом у нас вот клавиатура такая вот. Как-то так. Надеюсь, вы поняли принцип. Вот это плейт получается сюда. Я хочу его чуть проклеить, соответственно, этими гаскетами. То есть, ну и вот так вот, поехали. Как-то так. Сейчас у меня не получится, скорее всего, нормально. Все очень плотненько так. Ну, короче, в общем, история такая, что я хочу добавить немножечко резины, прям самую малость, сверху, снизу вот этого вот плейта, и, соответственно, сделать из данной клавиатуры полноценную, ну, плюс-минус полноценную гаскет маунт клавиатуру. Естественно, тут вот у меня будет полупрозрачный силиконовый демпящий лист. Хочу его проложить, да, на дне. То есть вырезать всю вот эту историю и прям вот положить, чтобы впритык было. Должно быть очень даже хорошо. И, наверное, на этом все. Действительно, вот та самая клавиатура. То есть она мне обошлась по скидкам в порядка, если я не ошибаюсь, порядка 3700 рублей вот этот кит. Без стабилизатора. Стабилизатор я планировал покупать отдельно. То есть не планировал, что у меня, так сказать, в комплекте будут стабилизаторы. Ну, плюс ко всему там аемные стабилизаторы, и я не вижу смысла в том, чтобы переплачивать еще там условные 500 рублей, если я правильно помню, вот, за уемные стабы. Это, ну, это, как вы все любите выражаться периодически в комментариях, кринж. Вот, когда можно купить за там условный косарь на Illum KB полноценный C3 Equals, еще и цвет выбрать их. Вот, собственно, я так и сделал. Я заказал себе стабилизаторы на Illum KB. Скоро они ко мне приедут, и все будет хорошо. Эту клавиатуру я буду собирать. Вот так вот. Проклеил, все. Прям хорошо. Сюда что-нибудь еще ебануть было красивого. И классно. Отлично. Вот, как-то так. Я прошу вас подписаться на канал, поставить лайк, одарить меня своими комментариями, потому что это очень сильно помогает продвижению данного канала и, соответственно, способствует тому, что контент будет выходить тут чаще, качественнее и вот это вот все. Вот, как-то так. Надеюсь, вы понимаете, что все зависит в том числе от вас. Как-то так. Вот. Все. Я думаю, на этом все. Спасибо еще раз, что посмотрели данный ролик. С вами был Чайник. До новых встреч, ребята. Пока-пока.